Барсик, ты уже слышал, вобла пошла. Ну что, клюет? Она червя пробовал? Она жмых? Она хлеб? И на кукурузу не клюет? Ну, тогда и я не буду. Давайте пробовать. Не слышу хруста безе. Хруст безе где? Где хруст безе? А я не слышу хруста безе. Конечно, не слышь. Это жмых. Ну, я так и знал, что безе там нет. Дай коту рыбку, и он съест ее за один день. Научи кота ловить рыбу, и он купит себе спиннинг, катушку, шнур, флюрокарбон, вейдерсы, воблеры, попперы, кренки, поводки, рыболовную коробку, тубус, одежду, новые сапоги, резинки, грузики, эхолот, GPS. И лодку. Потеряли пацана, он больше не наберет, он больше не прилетит, никто его не найдет. Господи, ну пошли ты мне хотя бы одну большую рыбу. А я рыба, я рыба, я живу в океане, и прибрежные воды здесь качают меня. Меня, короче, не парят никакие проблемы, лишь сверкает на солнце моя чешуя. Серый друг ты мой прекрасный, что ты тих, как день ненастный, опечалился чему? Может, хочешь шурму? Вот так всегда. Может, рыбку не поймал? Может, корм подорожал? Может, блохи? Может, жар? Может, ждет ветеринар? What? Может, не хватило сил, и ты в тапок напрудил? Может, с Муркой не везет? What the fuck? Что, скажи, тебя грызет? Комары! Комары! Ребята, прикиньте, тут есть радио! Пошла жара.